Сегодня 2 июля и 5 минут назад в Одессе объявили воздушную тревогу и прозвучал мощный взрыв в Одесской области. Оставайтесь в укрытии до окончания сирены. А также на одном из пляжей Одесской области двое мужчин, несмотря на запрет, решили проверить, взорвется морская мина или нет. В итоге один пловец скончался, а второго контузило. Спасибо за лайк под видео и до новых встреч.